Прошли сутки спустя работы МЧС. На месте вот такие вот штуки. И вот все, что осталось после вчерашнего обрушения и спасательной операции в масонском доме. Или дом масонов. Собственно говоря, информация о том, что есть жертвы, так и не подтвердилась. Внутри вот такое вот перекрытие. Короче, он полностью упал. Вот так вот там. Возможно, конечно, еще обрушение, но это такие. Вот такие мощные трещины стены. Они подперли балкой, чтобы оно не упало. Вот так вот. 28-й трамвай ходит. Вот трамвайчик ходит. СМИ продолжают обсуждать тему крушения. Такие вот ленты снова показываю. Вот. Вот 28-й у нас пошел. На конечненькую. Уже ходит. Вчера не ходил. Вот так вот.